это спальники у нас для 41 батальона от теней Fireflies. Мы 1 ноября провели благотворительные концерты. Все вырученные деньги потратили на АТО. Вчера мы передали половину спальников для 169 бригады. Вот это для 41 батальона. Все, что мы за закупили передали спальники, рассчитаны на температуру минус 21 производство Германия, но пользоваться будут именно наши ребята. Как вас представить? Елизавета Соколова, театр теней Fireflies. Вторая часть подарков это от наших израильских друзей. Они, в принципе, бывшие наши украинцы. Один из них наш Черниговский, это Сергей Овчинников. Ему огромное спасибо. Он вышел с нами на контакт. Они занимаются, их организация занимается конкретно бандажами. И они передавали очень много их. Вот теперь дошла очередь до Чернигова. Первая партия, и всего их будет 600 штук, по 300 штук на каждый батальон, то бишь на 13 на 41 -й. Первая партия в количестве 120 штук уже приехала. Сегодня будет передана 41-й батальон. В дальнейшем ребята уже там на месте при раздаче, так как они уже сейчас находятся в зоне, то сделают такое же видео, мы также сама читаем. Покажу вам. Все-таки для чего? Бандаж. Да. Бандаж, из израильский бандаж идет как универсальное средство, то бишь он может быть и жгутом, он может быть и катом, он может быть и сама подушка бинтовая, она пропитана. То есть Но тянется, она, тянется, вообще. да? Да. Она идет как универсальное средство. Это И на выпадок как бы... по Да, это именно при ранении. Угу. Это было написано на посылке? Да, это сразу на посылке написано было. <реклама> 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 Спасибо. А 41-го батальона все передадим, так же само заснимем по бойцам, по бумагам, по всему, будет как бы фото-видео отчет.

а там по возможности мы будем докомплектовывать, и уже с посылки будут идти и тогда уже эти аптечки, но они будут идти, бандажи уже будут там поесть. Да. Я все равно считаю, что там должно быть полностью все.